Очередной этап в нашем ремонте — отштукатуривание стен. Маячки мы выставили заранее, маячки все по уровню стоят. Вот. Минимальный отход у нас около 5 миллиметров, максимальный в районе 1,5 сантиметров. Сводим монолитные стены с блоками керамзитобетонными. Вот Алексей, он все руки мастер. Электрик знает. Грандмистер. Гипсокартон теперь вот стены штукатурит.